Всем привет! Вы находитесь на канале Учимся делать все. Сегодня в этом видео я покажу вот такую вот интересную отвертку. Отвертка Total называется. Вот такая вот интересная. Она идет с храповым механизмом. Вот здесь есть переключатель такой. Итак, давайте разберемся по порядку. Внешний вид отвертки. Что она себя представляет? Вот такая вот обычная отвертка. Длина этой отвертки полностью вместе с... Нет, вот так вот, без биты возьмем. Чистая длина отвертки, вот просто ровная длина, составляет 16,5 сантиметров. То есть вот такая вот идет 16,5 сантиметров. Очень компактно в руке лежит. Ну, обычно в мужской руке лежит очень удобно, очень хорошо. Итак, сразу нас здесь встречает бита магнитная. Очень хочется отметить, это очень важный момент. Смотрите, магнитная бита, то есть можно в нее поставить саму биту, то есть это бита-держатель, да, и она не будет выпадать. Ну, вытаскивать ее легко, вставлять вот поставили ее, все, классненько получается. Сама она не выпадает, это очень хорошо. Дальше, что мы в ней видим? Внешний вид у нее такой хороший, ручка такая, это не резина, но такой пластик, очень добротный, очень хороший. Я в перчатках работаю сейчас для удобства, мне так в обычной жизни без перчаток работаешь очень классно в руке, лежит, не скользит, не вылетает, то есть очень хорошо. Также у нее есть вот этот поворотный сам механизм, то есть нажимаешь сюда на кнопочку, она может поворачиваться. И получается, поворачивается она в двух направлениях. Вот чуть-чуть первый раз, вот первое положение, и нажимаешь на кнопку, чуть-чуть можно вот просто щелчком, чтобы было, вот второе положение, все. Ниже она не опускается, вот в таком двойном положении. То есть это очень удобно подлазить, закручивать там, где слабо доступные места. Еще, что касается, сам храповый механизм состоит вот из двух положений. Вот здесь даже отметка есть специально. Здесь вам видно будет, сейчас стрелочки будут стоять налево-направо. Вот на этом месте вот. Не совсем видно. Ну да, стрелочка налево-направо. Можно повернуть ее в два положения. Она будет крутить либо так вот, не идет сюда она, либо наоборот, идет туда. Либо поставить посередине, она не идет ни туда, ни сюда, то есть для удобного закручивания самореза. Сейчас я вам все покажу. И еще один важный момент, в ней есть в наборе 12 бит. Они находятся вот здесь. Вот это вот откручиваем. Вот так вот выпадает отсюда вот биты. Вот смотрим здесь. Внутри ничего нету, такой корпус, достаточно прочный, очень прям прочный материал. Мне понравилось, когда я взял. Вот. Биты, вот здесь бит 12 штук. То есть, смотрите, такие вот интересные биты. Для разных видов саморезов. Сейчас я вам покажу еще. Так, вот такие вот здесь, получается, идут под крестовую отвертку. И здесь вот под плоскую. Вот одна есть под крестовая бита. Вот. Так вот они выглядят все. Биты очень хорошие, кстати, держит нагрузку, прям напряжение держит очень хорошее. Вот у меня, допустим, сейчас стоит бита здесь, в этой отвертке под саморез. И вот я ей пользуюсь уже некоторое время, несколько месяцев. Вот сбилась она немного только. Сейчас вот фокус перейдет. Вот, смотрите. Она сбилась не так сильно. Так, не видно. Вот. В принципе, очень добротно сделано все. Материал хороший. Вот, вот, наконец-то. Прошу прощения, камера пока сфокусировалась. Смотрите, бита, в принципе, держит себя хорошо. Итак, это касается ее внешнего вида. Вот так закручиваешь ее. Вес отвертки составляет, ну, где-то, наверное, грамм 150. Ну, то есть такая очень хорошая, бодренькая отвертка. Мне она очень понравилась. Очень удобно, что можно сделать в полоборота, либо вот так вот загнуть. И очень удобно для того, чтобы работать с ней. Итак, сейчас попробуем закрутить. Вот у меня здесь я подготовил 3 вида саморезов. 3 вида. Первый вид это такой маленький, универсальный.
на 12 миллиметров. Второй это семечки, так называемые, с пресс-шайбы. Это 16 длина. Ну и третий по дереву, 51 или 50, где как. Толщина 3,8. Даже в данном случае 4 миллиметра толщина вот эта вот. Сейчас посмотрим, как это все можно закрутить на доску. Вот обычная доска. То, что тоже из такого же сделано, как мой стол. То есть я в нее не крутил еще. Просто хочу для вас это показать. Итак, вот у меня уже стоит здесь бита, которой я кручу вот этот саморез. Сейчас ее поставлю. Кстати, бита очень хорошо, саморез с нее не выпадает. И она еще магнитная. То есть можно ее насадить и поднося вот так вот, когда хочешь закрутить, она очень хорошо держится. Итак, вот получается берем. Переключаем храповый механизм в то положение, которое мне удобно. Вот так. Берем саморез и начинаем закручивать. Вот так вот. Вначале надо просто накрутить несколько оборотов, а потом, чтобы она пошла уже хорошо. Так, сейчас наоборот я ее переключу. Ой. Итак, смотрим вот. Вот, смотрите. То есть я просто вращаю. Храп назад отходит. Очень грамотно все. Чтобы выкрутить, меняем просто положение храпа и выкручиваем назад. То есть только назад делаю, вперед так вот. Ну, в идеале все получается легко. Вот все, саморез этот зашел. Отлично. Теперь меняем насадку. Насадки мы, как уже поняли, находятся здесь. Сейчас попробуем ее закрутить вот этот саморез. Для этого подберем насадку. Возьмем здесь насадку вот эту. И заметим, она должна встать ровненько. Вот. Встала. Смотрите. Ровно встало все. Вот получается саморез с пресс-шайбой. И вот здесь это бита. Вот. Ровненько все встало. Не болтается. Теперь точно так же пытаемся закрутить вот эту. Также храповый механизм включаем в новое отверстие. Вначале идем просто таким накручиваем без храпа, то есть она слетит по-другому. Немножко захватывает уже, все, оно захватило и пошел. Вот так вот все. Все отлично встало. Чтобы выкрутить, метод такой же точно, вот, не хитрый. Выкручиваем назад. Все, дальше она уже откручивается очень легко. Все, здесь закрутили. Теперь дальше меняем эту насадку обратно. Я уже не стал здесь закрывать. Вот это вот. Меняем ее обратно. И сейчас с помощью вот этой биты, накрутим вот этот саморез. То же самое. Вот получается, бита должна в саморез встать идеально. Ой. Вот, встала, она держится, не болтается. То же самое переключаем храповый механизм. Берем. Это, конечно, будет уже посерьезнее. Сейчас. Я боюсь, чтобы она не слетела, потому что все-таки это материал скользкий. Сейчас накину. Ой. Просто за пальцы переживаю за свои. Все, храп пошел. Немного просто усилий нужно, чтобы закрутить его, насадить, так сказать, чтобы он, саморез, чтобы не болтался в нашей доске, либо в чопике в стене, там, ну, смотря куда крутится. И все, дальше потом пошел. Вот. Если устала рука крутить таким образом, потому что это по руке все равно же вот нагрузка идет, можно сделать ее, переключить. Вот. Нажал на кнопку, либо так, либо вообще можно сделать вот так ручку. И тот же самый механизм взялся как надо, все уже прям мощно. Руку взял и пошел.
спокойно, без особых усилий. Тем более вот так она как рычаг идет, даже ее можно вообще вот так вот просто взять аккуратно. Она сама крутится, она сама идет, представляете? А если что-то закручивать серьезно, прям взял вот так вот в руку в полную мощь и пошел закручиваешь. Вот уже вылезло с той стороны даже. Все, полной рукой спокойно давишь. Надо выкручивать просто тут же на месте. Храп переключил, раз. Либо вот он как есть, вот смотрите, вот. Она застопорена. То есть ее так крутишь и так она стоит. Храп дальше переключаешь, все. Идет на выкручивание. И все, спокойно, без особых усилий. Начинаешь выкручивать. Все, получается, я только рукой вот так вот болтаю туда-сюда, и все. Дальше храп уже не работает, потому что уже саморез слабо держится, поэтому он просто не может захватить его. Там дальше уже даже можно рукой выкрутить. Итак, вот, ребята, смотрите, что у нас получается. Какие преимущества этой отвертки есть? Во-первых, много насадок. 12 штук насадок. 12. Во-вторых, большое преимущество, что эти насадки все складываются прямо в саму отвертку. Очень плотно и красиво, элегантно закрываются. Смотрите. Все, закрутил. Вот, красота, все. Ничего лишнего. В-третьих, важный момент. Она сама по себе небольшая во всю длину. Плюс еще, если сложить ее, она удобна. Она занимает еще места меньше. Следующий важный плюс. Очень удобно лежит в руке. Не скользит, не вылетает. Ну и важный момент еще. Храповый механизм. Это самое главное. Можно и пользоваться им без проблем. Будет все очень удобно.